Здравствуйте, меня зовут Жуванишбаева Аделина. Я учусь в детской музыкальной школе города Алтай. Сегодня я расскажу биографию Анатолия Комаровского. Анатолий Комаровский, композитор и педагог, родился в 1930 году в Украине. Он с детства занимался музыкой, учился в музыкальном училище и консерватории. Он написал различные произведения для фортепиано, этюды и пьесы для музыкальных школ. Одна из его самых известных произведений – это вариации на тему украинской народной песни. Его музыка помогает ученикам развивать технику и музыкальность.